Доброго времени суток. Решил вот снять ознакомительное видео по поводу видеокамер китайских авто. Значит, у меня в левом зеркале выключилась камера, а так как их 4, ну, есть такой прикол у этих машин. Выключается одна камера, выключаются все 4. Значит, обратился я к официальному дилеру. Черти позорные, они мне сказали: Виктор, камера в зеркале отдельно не меняется, только меняется зеркало в сборе. Зеркало стоит, блядь, в сборе 87 тысяч там с копейками. Блядь, вы прикиньте, просто зеркало заднего вида. Что такое зеркало заднего вида? Отражающий элемент, даже на стекло не похож. Я уверен, что это какой-то модернизированный пластик с подогревом. Кожух, несколько пучков проводов, 87 тысяч. Ну, в общем, что из этого получилось, я вам сейчас покажу. Так, ну вот, собственно, зеркало. Cherry Tiggo 8 Pro Max, 23 год. Перестала работать камера в зеркале с водительской стороны. Значит, разобрали все до кишков. Камера стояла вот здесь. Отгибали, пролазили как могли. Ну, чтобы не снимать целиком зеркало, кое-как все открутили. Наборчик вот такой, обычный для мобильных телефонов. А вот, собственно, виновник торжества. Так, вот это линза. И смотрите, как она окислилась. Плохо видно. Так, собственно, вот так, вот, пожалуйста. Через болтик влага попала на плата. Все это заржавело и перестало работать. Сейчас пробуем специальной жидкостью все это почистить. Заработает или нет, не знаю. Но, собственно, вот она причина. Значит, маленький совет владельцам таких автомобилей: вот не полениться, хотя бы вот такой белый кожух снять для начала и основную рамку, то есть чтобы вам было видно эту камеру, пока машина новая, вот вы ее с салона взяли. Не поленитесь, запшикайте это все силиконом, то, что обычно люди на ремень пшикают. Вот, товарищ, покажи еще раз плату. Вот так она выглядит, камера сама. И вот мы стараемся ее сейчас почистить. А вот она, камера. И самое интересное, что вот эта приблуда стоит 10 тысяч рублей. А официальный дилер говорит, что зеркало камера меняется только вместе с зеркалом в сборе. Представляете, дебилы, и вот другого слова нет. Все тут меняется, все тут снимается. А нам чешут: меняйте зеркало в сборе. А знаете, сколько зеркало стоит у официала? 87 тысяч. Всего-то нужно просто приложить руки. Ну вот, собственно, принимайте. Ну что, как вы убедились, ничего страшного там нет. Важно в руках иметь просто минимальный набор арматурщика с пластиковыми прибамбасами. Все разбирается, все меняется. Ну, вот такой косяк в зеркалах оказался. Попадает влага, плата окисляется, и зеркало просто перестает функционировать. Представляете, да? В общем, мужчины, шлите нахуй официальных дилеров. Не такие уж они официальные. Там такие же люди сидят, безмозглые, как мы, блядь. Просто понтов больше. Как можно, блядь, ставить цену, блядь, за зеркало, блядь? Просто зеркало заднего вида 87 тысяч. Вы что, пизданулись, что ли? За эти бабки, блядь, я не знаю, бампера можно перекрасить, поменять, я не знаю. Лебедку туда вхуячить, блядь. Сильно хаять не буду китайский автопром. Ну вот, да, накосячили они. А по-хорошему, конечно, никто этого делать не будет. Вот представьте, да, процесс. Купил человек новый китайский автомобиль. Сразу надо, блядь, разобрать зеркала и засиликонить. Ну, а по-хорошему было бы неплохо. Кстати, это получается у меня уже пробег 127 тысяч.
за 1,5 года. Ебануться. Сам в шоке. На 10 тысячах задняя камера умерла сразу. Ну, ее я еще поменять успел по гарантии. Так как я уже все гарантийные сроки выкатал, ну, естественно, я к ним обратился. И когда они меня напугали такой цифрой, ну, я решил просто посмотреть пару обзоров, посмотреть, как разбирается это зеркало. Там сложного ничего нет, хотя я его никогда не разбирал. Я его рассыпал просто там за 10 минут. Камер, да, новых нет в продаже. Но на вторичке где-то кто-то разбил машину. Может быть, просто ее на запчасти пилят. Ну и так далее. Очень много машин уже с такси списываются. В том же Питере, в Москве. И камер этих очень много. Ну и, значит, фокус в том, что надо обязательно разобрать и посмотреть именно вот этот артикул на камере, чтобы вы понимали, какую конкретно вам надо камеру. Я думаю, что 8, что 7 с челиков, эти камеры друг другу подходят, потому что у них зеркала максимально похожи. Надеюсь, это кому-то было полезно. Меняйте спокойно камеры за копейки. Ценники прыгают от 2 до 8. Кто на что гораст. Но я думаю, что за 4-5 кэсов можно найти камеру, поставить, и нет проблем. Не надо там специальную адаптацию под эти камеры. Вы ее просто ставите. Все остальные 3 камеры понимают, что они увидели здоровую камеру, крикнули ей здорово, салам пополам, все, да, мы в строю, мы работаем. Втыкаете штекеры, камеры ваши работают. И вот прикиньте, да, цена вопроса. Ну пусть даже, ну хер с ним, ну пусть даже 8 тысяч, а не 87. Дилеры, идите нахуй просто. Идите нахуй, дебилы. Все, мужики. Надеюсь, маленький видосик был полезным.